Вес 79 килограмм, Данил Алеев. Oh shit, you did it again. Давай, вперед. Чем больше ты будешь болтать, тем в бою ты будешь хуже выглядеть. Тем хуже будешь выглядеть. Что ты, блядь? Что нахуй? Salut à tous les amis, j'espère que vous allez bien, bienvenue sur ma chaîne. Vous n'imaginez pas à quel point j'avais hâte de m'aventurer sur le YouTube russe. Et on y est enfin. Aujourd'hui, on commence un nouvel arc sur ma chaîne. Ce sont des sujets que vous ne retrouverez nulle part ailleurs, car je suis le seul à pouvoir les présenter en France. Même les Américains n'y ont pas accès. Jusqu'à présent, j'affirmais ma différence en combinant Amérique et France, mais d'autres YouTubeurs ont pris l'ascendant et le font bien mieux que moi. Je rigole, ils sont juste plus actifs que moi. So shut the fuck up, bitch. En ajoutant la dernière pièce du puzzle qu'est la Russie, on rentre dans un tout autre game. Cela me donne presque le statut d'avatar, maître de tous les éléments. Et si à cela nous ajoutons de la régularité, il y a potentiel de devenir Saitama. Ou en fait, plus t'as de pouvoir, plus tu deviens chauve en fait. Bref, tout ça pour dire que je vous invite fortement à vous abonner à ma chaîne, car croyez-moi, nous allons envoyer du lourd. Le premier conflit que je vais vous présenter aujourd'hui est très intéressant, car il va me permettre de vous introduire beaucoup de combattants, tous très célèbres en Russie. C'est pour cette raison que j'ai décidé de commencer par cette rencontre spécifique, car il y a beaucoup de visages que vous êtes susceptibles de revoir dans la suite des événements. Ah oui, je tiens juste à dire que grâce au timecode qui est affiché à l'écran, ceux qui le désirent peuvent directement passer à la conférence de presse. Mais pour tous les autres, j'ai divisé ce sujet en 3 actes. Dans un premier temps, je vais vous présenter tous les protagonistes qu'il y aura dans cette conférence de presse, ainsi que l'histoire de l'organisation de Top Dog. Ensuite, on va se focus sur la conférence de presse entre Chorshanbe et Sivi. Et enfin, le dernier acte contiendra l'analyse de leur combat, vidéo que je compte vous sortir demain. Et maintenant, il ne me reste plus qu'une chose à dire. Let's fucking go! Pour ceux qui s'intéressent un minimum au sport de combat, je mets ma main à couper que YouTube a dû vous recommander plusieurs fois ce genre de vidéos dans le passé. Des miniatures où on voit toujours des gars se taper dessus sur un sol sableux. Il s'agit en fait de l'organisation Strelka Street Fight, fondée en 2011 à Saint-Pétersbourg. Vers 2017 et 2018, ils battaient des records sur YouTube. Il suffit juste de regarder le nombre de vues que leurs vidéos pouvaient générer à cette période. L'organisateur a dit lui-même qu'après l'UFC, ils sont 2e du classement en termes de vues. Et grâce à la visibilité de leur chaîne, certains des participants sont devenus très célèbres par la suite. Les plus connus d'entre eux sont Zelimkhan Pulemyotchik, surnom qui signifie mitraillette, Danil Rugbyman ou joueur de rugby, André Ushumastir ou André maître en boxe chinoise. Les 2 premiers combattants que je vous ai cités ont une force de frappe incroyable et elle est souvent accompagnée d'un KO, que ce soit pour Zelimkhan ou même Danil, le joueur de rugby, qui a terminé son adversaire en un coup de poing, affronte directement un autre gars plus balèze et le termine tout aussi facilement. Au vu de leurs victoires consécutives, Danil et Zelimkhan étaient prédestinés à s'affronter. De cette rencontre a résulté un beau combat, bien qu'il n'a fallu que quelques minutes à Zelimkhan pour terminer le joueur de rugby avec une frappe léthargique. Peu après, Zelimkhan a créé son équipe au nom de Berzloy, signifiant meute de loups en tchétchène, dont lui-même est originaire. Dans cette équipe, il y a ses 2 frères maternels, ainsi que André, maître en boxe chinoise, Panda, et enfin Alexei Souchiste. Zelimkhan, accompagné de sa team, a décidé de signer dans une autre organisation plus encadrée, avec une vraie cage et des conférences de presse. Il a ainsi l'opportunité de mener des combats encore plus médiatisés que précédemment. Mais son rival a vu plus loin. Danil, très ambitieux, a pris un chemin bien différent de Zelimkhan. Grand fan des combats à main nue,
connu dans le genre bare knuckle, Daniil a pour projet de créer sa propre organisation au nom de Top Dog. Initialement, Top Dog est un projet très périlleux et soutenu par peu de personnes. En effet, les combats à main nue, très rares à cette période, étaient souvent critiqués, jugés comme trop dangereux, dénués de sens et souvent qualifiés de sport non légitime. Aujourd'hui, les avis sont plus mitigés sur la question, mais dans notre cas, les réels opposants de Top Dog ne sont autres que les autres organisations de Russie. Le gérant d'Hardcore Fighting, pour ne citer que, avec qui Daniil envisage même de faire un combat dans le futur. Top Dog — это конкуренты? Для меня топ-дог — это какие-то пещерные бои с перегоревшими какими-то неоновыми лампочками, дешевейшим продакшеном, дерущимися в джинсах людьми. Я это не воспринимаю вообще. Я их как конкурентов не вижу для себя. У нас есть своя площадка, на которой мы можем выйти чисто на голых кулаках, как они хотели. По правилам. Голых кулаках? Чисто Я не говорю, что просто я не предлагаю. Не, ну ты что, прикалываешься? Это ты говоришь перевести в спорт, это альтернатива спорту вот, такая. видишь, по Ты знаешь правилам судьями, раз вы ко мне пришли, Сейчас, и мы это показываем как пример для молодежи, что это в рамках спорта, какие грязные кулаки, Вот какой ты твой канал. bare-knuckle знаешь? Если ты хайпа не хочешь, Амиран, ты если ты bare-knuckle хайпа не знаешь, хочешь, ответь. какой твой канал, скажи мне, пожалуйста. Pourtant, toutes ces critiques n'auront aucune influence sur la réputation de Top Dog, qui en seulement 2 ans parvient à se faire une place parmi les plus grands. La chaîne obtient plus d'1 million d'abonnés sur YouTube, avec un total de 150 millions de vues, et touche un large public mondial dont beaucoup d'Américains. Mais cette soudaine popularité est également liée à un autre facteur. Il faut savoir que Top Dog a été créé en 2020, soit en pleine pandémie. Ce sont toutes les restrictions imposées par l'État qui ont poussé de nombreux Russes à participer à ces combats ultra violents. Daniil a témoigné ceci: c'est dur pour les gens. Ils sont en colère, ils se trouvent dans un environnement stressant et ils n'ont nulle part où se défouler. Quand ils voient ce genre d'événement, cela apaise leur tension. Les Russes sont connus pour être intrépides, mais malgré tout, pourquoi choisir un sport aussi dangereux pour simplement se défouler? A priori, cela paraît stupide. Pourquoi ne pas faire de la musculation ou un jogging par exemple? Eh bien la réponse est simple, c'est le besoin d'adrénaline. Face à un danger imminent, le corps libère des hormones telles que l'adrénaline ou la dopamine, ce qui provoque un puissant sentiment d'euphorie. Et dans un monde qui perdait peu à peu ses couleurs, où tout devenait monotone, quelques hommes voulaient se sentir à nouveau vivants en saluant volontairement la mort. Comme l'a dit Nietzsche, on ne peut se taire et rester tranquille que lorsqu'on a des flèches et un arc. Que votre paix soit une victoire. Bien que j'ai prêté une attention particulière à Zelimkhan et Daniil, en réalité ils ne servent que de décor dans cette vidéo. Permettez-moi donc de lever le voile sur l'opposition du jour. Chorchanbeh Chorchanbiev contre Mikhail Dolgopolov, surnommé CV. Vous êtes sur le point de découvrir un combattant très atypique, très impulsif, très colérique et souvent très problématique. En effet, l'adverbe très est souvent employé lorsqu'on parle de Chorchanbeh. Originaire du Tadjikistan, Chorchanbeh Chorchanbiev est un combattant professionnel aussi bien apprécié que détesté, à la manière de Jake Paul. Mais à la différence des youtubeurs qui se prennent pour des combattants, Chorchanbeh lui est un réel pratiquant du MMA, et ce, depuis son enfance. Il est très fier de son origine, il se dit être Pamir, et non Tadjik, alors que dans les faits, son peuple fait bien partie du Tadjikistan. Il se différencie juste au niveau de la langue, des habitudes culturelles, de la religion, et dû à leur isolement dans les hautes montagnes. Mais Chorchanbeh ne le voit pas de cet œil, il affirme que les Pamiris sont bien un peuple à part, et colérique par nature, il manque souvent de tact lorsqu'il en parle. Volontairement ou non, il s'est mis à dos certains Tadjiks ainsi que les autorités du Tadjikistan. Actuellement, il a de graves problèmes avec la justice, mais je vous en parlerai plus en détail dans une autre vidéo. En définitive, retenez juste que ce mec a tout le temps le sang chaud, et que son seul mot d'ordre est « je fais ce que je veux, est-ce que t'as un problème ?» Il faut bien admettre que ce genre de mentalité force le respect. Certains s'opposent délibérément au monde et embrassent le chaos. Leur envol est souvent de courte durée, mais lorsqu'on les regarde, ils arrivent à nous faire ressentir un sentiment de liberté qui peut-être nous est inconnu. What?
Mikhail Dolgopolov est une étoile montante de Top Dog, un titre attribué par l'organisation pour avoir battu ses adversaires assez facilement. Et parmi les adversaires battus, se trouve un ami très proche de Chorshanbe, au nom de Azamat Assassin. Lors de ce combat, Chorshanbe a commencé à crier sur Mikhail en lui reprochant d'utiliser la lutte, et donc de ne pas respecter les règles. Я тебе говорю, не толкай! Ты меня не слышишь? Chorshanbe, bien plus populaire que Sivi, n'avait aucun intérêt à faire ce combat, si ce n'est que pour venger son ami qu'il considère comme un frère. Certain de sa victoire, Chorshanbe a directement signé chez Top Dog pour pouvoir affronter Mikhail Dolgopolov, et ce, sans même avoir demandé l'autorisation à sa propre organisation, nommée Fight Night. Même si dans la conférence de presse, cela ne sera pas dit explicitement, le patron de Fight Night, agacé par le comportement de Chorshanbe, a affirmé dans une interview que son combattant n'a pas respecté les termes de leur contrat, et que cela impacterait la carrière professionnelle de celui-ci. Plus tard, vous remarquerez que Chorshanbe va rapidement esquiver la question concernant Fight Night, en rétorquant par « J'ai le droit de me battre où je veux », et il sera également épaulé par Danil, qui en réalité est surtout heureux qu'un combattant tel que Chorshanbe veuille se battre chez Top Dog. Да, отлично. Ты красавчик. Я очень доволен. От души. Все. Молодца. Ждите нас всех, будем бороться. На этом ничего не закончится. Красавчик. Чоршанбе, Чоршанбиев и Орштем. Et voilà, je pense avoir tout dit. Il ne me reste donc plus qu'à vous laisser regarder la conférence de presse. Et nous, on se retrouve demain pour l'analyse du combat. Un combat que vous ne risquez pas d'oublier, je vous le garantis. Et sur ce, place au spectacle. Самый неоднозначный боец, который, по мнению некоторых, считается сумасшедшим, это Чоршанбе Чоршанбиев. И против него еще одна наша восходящая звезда Михаил Долгополов по прозвищу Сивый. Его судьба закончится. Да? Да. Думаешь? Увидишь. Сможешь? Почувствуешь. Да, я смотрел и смотрел. Твои бои, говорю, смотрел. Ничего не увидел там. Что Блин, там? еще Что один, там? еще Что одна там? пара, На еще меня одна пара смотри. должна быть. На меня смотри. Бля, ты при виде меня говорить не можешь, ты разговариваешь, ты сколько Думаешь? речи потерял. Да, базар мной согласен. Давай, вперед. Рот свой Чем закрой, больше ты начав будешь прямо болтать, здесь тем в тебя бою ты узнают. будешь хуже выглядеть. Тем хуже будешь выглядеть. Что ты, блядь? Что нахуй? Что ты мне сделаешь, бля? Циркач, бля. Сядь! Все, мы с тобой еще не начали. Сядь! Но я правильно представил одного из наших бойцов. 29. Все, сейчас все, тише. Когда меня видишь, Бою когда меня увидимся. видишь, рот свой Дайте закрой. мне еще одну пару. И давайте сразу приступим к вопросам. Мои бои видели, да? Да, видел. Аккуратно. Ничего я там не увидел, вопрос. того, чего я не видел до этого. 30-го ты мои кулаки увидишь. Посмотрим. Запомни это, запомни. Да, давай. Ты мне в Я голову разобью не тебе залезешь, лицо. поверь, не Лицо залезешь. тебе разобью, запомни. Да, давай, вперед, запомни. ёпта. Скажи, пожалуйста, в каких аспектах ты считаешь именно в этом бою превосходящий именно так, Мишу, да, скажем так, если ты не против? Вот. Брат, я тебя не очень понимаю. Брат, ассаламу алейкум. Я не сначала слышу тебя. хотел бы Валейкум сказать. ассаламу Да. алейкум. Я вообще удивлен, как ты сюда попал? Вообще первый вопрос в моей голове был, как ты оказался здесь? Но раз уж оказался, значит здесь. Скажи, Ну, я пожалуйста. тебе скажу как. В прошлом бою Сиви поборолся с моим братишком. Ну, тут кулачный бой, он поборолся. Теперь я вернулся, я же сказал, что я вернусь. Так, Я тебе сказал, да? Теперь Да, я вернулся. красавчик. Да, Спасибо да, тебе теперь я за бой. вернулся. Так. Спасибо тебе в первую очередь хочу сказать. От души. Самое интересное всегда в бою — это спросить у бойца, в каком раунде ты планируешь это закончить. А потом во время В боя... первом раунде. Это будет первый Ну, раунд. это банальный ответ. Это чисто для тебя, запомни мои слова. Ай,
Ну все, тогда выхода нет, мне придется запомнить слова. У тебя есть Я их не какие-нибудь... запомню. у тебя Это есть, макгрегорская фишка, она уже не Старшего не работает. перебивай, подожди. Посмотри на его лицо размером моего кулака, просто посмотри. Это будет первый раунд. Вот, короче, есть ли какой-нибудь геймпаунд у тебя? Я не боюсь его, ни грамма. Не боишься? Нет. Не боишься? Нет, не Ты боюсь. вспомни в прошлый раз, когда Что? я с тобой говорил, что с тобой происходило. Что со мной происходило? Потерял свою речь, Что не с- мог говорить. Я во Запомни, время боя запомни. был, мне было не до тебя, я дрался с ассасином. Вспомни, Мне вспомни было с не до ассасином. тебя, мне ты был не интересен. Вспомни. Что вспомни? Что именно? Что случилось? Вот когда Даня тебе сказал, что твой оппонент будет Чуршанбе Чуршанбиев, вот первая твоя мысль, которая была в голове, вот первая, реально. Он ушатает меня. Не, первая мысль, у меня была болезнь. Я немножко, был немножко не в себе. Первое было такое, что происходит? В натуре. Потом прошло дня два, я пришел в себя, и я почувствовал, что я готов. Я готовился после к боя этому ты бою. больше не придешь Очень в себя. сильно готовился к этому бою. И поэтому вы все увидите на самом деле в бою. Да, Здесь да. это мой первый опыт, поэтому вы еще все увидите, поверь. И ты все почувствуешь от меня. Ни к первому, ни Ты ко за мной второму бою повторяешь? я не был готов. К Ты за этому мной бою я повторяешь? тебе скажу, готов, да. Ты за мной повторяешь? Нет. Зачем ты мне нужен? К первому бою я вообще не был, не готовился вообще. Я делал по 2 тренировки в день, и поэтому, я здесь, и я готов. Ассасин тоже не готовился, это я тебе скажу так. Четко, и чё? И чё? В смысле, чё? Миляка выиграл. А чё ты говоришь, что ты не готовился? Всем похуй, что ты говоришь, готовился или нет. Всем на это похуй, понятно? Бля, Всем салам алейкум, Аза Ассасин здесь. Валейкум ассалам. У меня, честно, друзья, я сегодня только узнал о бое Чуршанбе Сивы. Дружище, я тебе скажу так, тебе невероятно повезло. Тебе повезло, шансов у тебя нет. Ты вы везучий. всей командой пытаетесь мне в голову залезть? Вы ко мне не залезете в голову! Чуршанбе, такой вопросик. Сивы ведь ранее победил человека из твоей команды, Азамата Ассасина. И хочу спросить тебя, тебе это дает сейчас больше мотивации, чем как к обычному поединку? Я всегда мотивирован. И тогда Всегда. И всегда будет так. еще один вопрос. Для меня достаточно непривычно было тебя увидеть в кулачных боях, ведь лично у меня ты ассоциируешься как профессиональный ММА-боец. Но чем тебя завлек топ-дог и в целом атмосфера кулачных боев? Регбист красавчик. Спасибо, спасибо. А если я тебе перееду? Камил Гаджиев, не разочаруется в тебе? Он ты реально Папу не вытащи изо услышал? рта, еще раз Не говорю. услышал? Повторите ему кто-нибудь вопрос. Я повторю. Сам повтори. Я Нет повторю. желания. Я красавчик, я повторю. Не, пусть он повторит. Нет Короче, желания. вопрос был такой. Не переживаешь ли ты, Кто? Чуршанбе? Кто? Ты красавчик, не переживаешь? Все, оставь. Не надо. Оставь вопрос. Не переживаешь ли Оставь ты? вопрос, не надо. Ну все. Короче, не переживай. Не хочешь, да, Он он считает, отвечает что на этот такого не вопрос. случится ни в каком случае. Давай, вперед, ебать. Тебе не светит. Да, посмотрим. Как ты, интересно, после боя-то говорить будешь? Если вдруг, так случайно, по твоим словам, я выиграю, как ты запоешь? Думаешь ли ты, Михаил, если вдруг ты выиграешь Чуршанбе, что это как-то сильно скажется на тебе в медийном плане и откроет для тебя какие-то новые возможности? Внутренне ничего не поменяется, очередной соперник, которого мне нужно переехать, да и все. Всем привет, меня зовут Максим. У меня вопрос к Чуршанбе Чуршанбиеву. В общем, как я понимаю, это первый официальный Не бой. переживай, нормально все. Хорошо. Как я понимаю, это первый официальный бой на голых кулаках. Наверное, ты до этого дрался, да, на голых кулаках? Кто? Ты. Нет. Хорошо. Насколько сильно отличается твоя подготовка к бою? Ведь раньше у тебя были другие бои, а здесь как бы условия на голых кулаках. Насколько сильно отличается подготовка? Да. Если честно, у меня дома ремонт идет, я не готовлюсь к бою. Надеюсь, что где-то 25-го я закончу ремонт и начну подготавливаться. Этого достаточно? Думаю, да. Хорошо, спасибо.
У меня вопрос к Чоршанбе. Как руководство Fight Nights отреагировало на то, что ты проведешь бой в другой организации? Организация позволяет своим бойцам участвовать в других промоушенах, так что я в деле. Все, красавчик. Я им нужен. Я нужен и им, и здесь, и везде. Так Ну что... да, я думаю, подравшись у нас, Чоршанбе только увеличит свои рейтинги и рейтинг организации, которая его подписала. Поэтому это им скорее на руку, что он у нас дерется. У меня обращение к команде Уриджи. Я хочу прояснить, что мой брат Миша работает в похоронном бюро. И 29-го он похоронит еще одного бойца Уриджи. Урч, Тим! Урч! Правильно надо сказать. Итак, первая пара. Это Дюсюмбаев Багдад против Валерия Заботина. И главный бой вечера — Михаил Долгополов против Чоршанбе Чоршанбиева. Не попасть. Без рук. Без рук. Стой, дай ему без рук. Без рук. Все. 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 Без рук. Без рук. Без рук. Спокойно. Да. Все. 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 Ты дал слово.